Жизнеописание иерея Николая Трубина. 2016 год. Часть 27. Раба Божия Наталья Алевшина, прихожанка Покровского храма, ныне покойная, рассказывала, что однажды присутствовала на молебне с акафистом святому пророку, предтече, крестителю Господню Иоанну, который совершал иерей Николай Трубин в Покровском храме. Неожиданно во время акафиста она воочию увидела в храме Иоанна Крестителя. Наталья очень смутилась, так как понимала, что обычному грешному человеку не может явиться такой великий святой. Она устремила взгляд на отца Николая и увидела, что он благоговейно смотрит в ту же сторону, где ей явился предтеча Господень. После молебна, преодолевая сомнения, Наталья подошла к батюшке и спросила: «Мне показалось, что во время молебна я увидела этого святого. Ведь вы его тоже видели?» Батюшка от этих слов как-то смутился, ничего не ответил и ушел в алтарь. И только через неделю сказал ей: «Да, Наталья, мы с вами видели Иоанна Крестителя». Раб Божий Михаил, город Кировоград. Это произошло в августе 1997 года. Батюшка был уже сильно болен, но все еще принимал людей, беседовал, даже старался шутить. В тот день я как раз шел его навестить. Было около 6 часов вечера. Я проходил мимо почтамта и обратил внимание, что невдалеке от стоявших возле ограждения со стороны улицы Карла Маркса влюбленных находился известный в городе колдун, дядя Саша. Он делал, на первый взгляд, странные и безобидные вещи. Обвешивал дерево какими-то гирляндами из этикеток, фантиков и игральных карт, таковые тузы и шестерки креста. Он полностью опутал дерево этими гирляндами, даже залез на ограждение, чтобы достать повыше. Молодежь откровенно посмеивалась над причудливыми действиями странного дяди. Но чудак-человек, что возьмешь? Понимая, что он задумал что-то серьезное, я поспешил к отцу Николаю. Придя в келью, рассказал батюшке подробно об увиденном. Отец Николай внимательно выслушал и благословил меня вернуться на это место, найти какую-нибудь деревянную палку и, читая 90-й псалом, снять гирлянды с дерева. Батюшка предупредил, чтобы я ни в коем случае не прикасался к гирляндам руками, а постарался их как можно быстрее сжечь. «Иди и не бойся, я буду молиться», – воодушевил меня отец Николай. Как раз на улице Гоголя, невдалеке от этого места, производился ремонт асфальтного покрытия, и рабочие в бочке на костре разогревали битум. Подойдя поближе, среди дров я нашел относительно длинную палку, которой смотал с дерева злополучные гирлянды и бросил в костер. Влюбленная молодежь теперь уже посмеивалась надо мной, но я на них не реагировал. На удивление, рабочие, наблюдавшие за моими действиями, не сказали мне ни слова. На другой день я пошел к батюшке и рассказал ему о том, как прошла операция гирлянды. Он очень обрадовался и, хотя не мог уже ходить, но все так же продолжал борьбу со служителями тьмы. Сидели однажды мы в келье у батюшки. Во время нашей беседы пришел будущий священник Олег Козыркин. Тогда его только рукоположили во диакона, или вот-вот должны были рукополагать. Неожиданно для всех отец Николай попросил его прочесть молитву честному кресту Господню. Олег Козыркин как-то нехотя, но все же прочитал молитву. Батюшка указал на какую-то ошибку, но стало ясно, что в этом был сокрыт смысл. Батюшка, указывая на будущее священство, давал понять, какой крест Олег будет нести. Вот как прочитал молитву, такой крест будешь нести. А в другой раз в келье батюшки находился я и один недавно рукоположенный священник. Батюшка в нашем присутствии ел какую-то незатейливую кашу, на вид совсем неаппетитную. Он немного поел и предложил мне доесть. Я сконфузился и подумал: ну что это еще батюшку буду объедать?
В общем, я съел пару ложек и вежливо отказался. Тогда батюшка предложил доесть молодому священнику, который съел все до последней крохи. То ли он сделал это по смирению, то ли понимал духовный смысл такой просьбы. Уже значительно позже я узнал, что старцы иногда таким образом передают благодать. Если бы я это знал тогда, то не просто бы все съел, но и тарелку вылизал. Как-то один прихожанин спросил у отца Николая: «Как мне молиться? Какое правило выполнять?» Батюшка ответил: «Благословляю тебя на молитвенное правило по твоим силам. Хоть понемногу, но каждый день. О постоянстве духовное возрастание. Через молитву ощутить страх Божий, через страх к покаянию, от покаяния к смирению, через смирение к любви Божьей, а через любовь по вере к плодам Святаго Духа». И хотя это благословение касалось конкретного человека, батюшка всегда говорил, что Бог любит постоянство в молитве. А то бывает, один день помолишься много, а потом неделю ничего не делаешь. Это никуда не годится. Лучше понемногу, но каждый день. Как кто будет трудиться, то и получит. Одна семья, муж, жена и дочь, еще с начала 90-х годов достаточно близко общались с иереем Николаем и даже посещали его в Каменной Кренице, когда он там служил. Семья была верующая, благочестивая. И вот, когда дочь закончила медучилище, родители решили, что она пойдет в монастырь то ли на время, чтобы побыть на послушании, то ли чтобы потом принять постриг. Мать Мария, у которой жил отец Николай, ее отговаривала: «У тебя есть профессия, иди и работай медсестрой, тебе не надо в монастырь». Но родители не послушали и упросили отца Николая дать благословение. Но жизнь в монастыре – это подвиг. Там девушке дали тяжелое послушание на кухне. Она в течение 3 лет тяжело работала, мало спала и в конце концов психика не выдержала. Произошел тяжелый нервный срыв. И ее прямо из монастыря скорая помощь забрала в психбольницу. Слава Богу, там ее удалось подлечить, и спустя время она даже вышла замуж и родила ребенка. Но девушка во всем обвинила отца Николая, хотя впоследствии стало ясно, что это у нее наследственная проблема. Однажды, когда батюшка был уже за штатом, он с матерью Марией пришел в кафедральный собор и сидел на скамеечке в пределе Иоанна Крестителя. В это время эта девушка зашла в храм, подошла к отцу Николаю, плюнула ему в ноги со словами: «Я не признаю вас старцем». И еще как-то резко выразилась, после чего ушла. Батюшка ничего не ответил, так как привык безропотно переносить все обиды и оскорбления. По всей вероятности, мать девушки тоже поддерживала дочь в ее обвинениях. Но отец продолжал общаться с отцом Николаем и сильно переживал за дочь и жену. Прошли годы, умер отец Николай, и все те события сгладились из памяти. И вот где-то в 2012 году уже мать девушки духовно заболела, а со временем потеряла рассудок. Поведение ее было настолько неадекватным, что невозможно было ее одну оставлять дома. В столь сложной ситуации муж обратился за помощью к ее сестре, так как явно была необходима медицинская помощь. Они решили пару дней подождать, и если улучшение не наступит, то тогда положить ее в больницу. В это время болящий приснился отец Николай и сказал во сне: «Ольга, у тебя весь лоб в копоти, дай я тебе его вытру», и рукой вытер копоть у нее со лба. Проснувшись, болящая ощутила значительное облегчение, а со временем состояние ее здоровья значительно улучшилось, но до конца она не исцелилась. Иногда болезнь в слабой форме проявлялась, но необходимости ложить ее в больницу уже не было. Незадолго до своей смерти отец Николай в разговоре с Борисом Игнатьевичем Меняйло сказал: «Похороните меня на Лелековском кладбище наверху, там, где сейчас его могила». Борис Игнатьевич предложил похоронить в той части, где лежат почетные люди, на что батюшка сказал: «Я должен лежать с обычными людьми, поэтому наверху».
Еще отец Николай, зная наперед, что его тело будут пытаться выкопать, предупреждал, чтобы раньше времени этого не делали, а то по частям продадут за границу и больше не будет помощника и молитвенника. И те, кто выкопают, будут прокляты. Батюшка уделял большое внимание таинству маслособорования. Он говорил, если человеку предстоит операция и серьезное хирургическое вмешательство, обязательно перед операцией необходимо маслособороваться. И даже если операция будет неудачной и человек должен был бы умереть, то благодаря таинству маслособорования на 50% будет обеспечен успех, и человек будет жить. Хотя и не будет полного выздоровления, но он не умрет. А когда операция пройдет удачно, то благодаря маслособорованию будет обеспечен стопроцентный успех. Одна раба Божия, пожелавшая остаться неизвестной, вспоминает: «К батюшке Николаю меня привела скорбь. Как и многие нынешние люди, я вела чисто мирскую жизнь. В храм не ходила, постов не соблюдала и о спасении души совсем не задумывалась. Но всемилостивый Господь, не желающий погибели грешника, но чтобы обратился и жив был, по своей неизреченной милости презрел и на меня. Моя дочь, студентка одного из высших учебных заведений, познакомилась с парнем. Они начали встречаться, и дочь забеременела. Как только молодой человек об этом узнал, он ее бросил. А в крайнем отчаянии дочь решилась на страшное. Сделала аборт. Но сердце матери, предчувствуя неладное, не находило себе покоя. Добрые люди подсказали, что в одном сельском приходе служит необычный священник, иерей Николай, и посоветовали к нему обратиться. Мы с дочерью поехали в эту деревню. Отец Николай хорошо нас встретил, побеседовал с дочерью, но самое главное, помолился о ней. Прошло какое-то время, и дочь познакомилась с хорошим парнем, и они решили пожениться. Я, как мать, поехала за благословением к отцу Николаю. К тому времени он уже служил в Кировограде на Ковалевке. Приехала, захожу в Покровский храм, а там идет литургия. Батюшка меня заметил, и когда служба закончилась, сам ко мне подошел. Я ему рассказала о цели своего приезда. Он выслушал и благословил намерения молодых. По милости Божьей и молитвам батюшки брак оказался удачным. Но самое удивительное, моя дочь пришла к Богу, стала посещать храм и вести православную жизнь. Воистину, много может молитва праведного. В одной из поездок в Почаев вместе с отцом Николаем в автобусе ехала женщина, в которой батюшка прозрел бесноватость. Он помолился о ней и, чтобы скрыть силу своей молитвы, предложил ей выпить стакан святой воды. Через некоторое время женщине стало плохо, ее всю раздуло. Пришлось остановить автобус. Схватил живот, в нем как будто кто-то двигался. С ее слов, так гадко ей никогда в жизни не было. Из нее вышло настолько большое количество черной вонючей слизи, что она была просто шокирована. О том, что внутри был бес, женщина даже не подозревала, связывая частые головные боли и физическое недомогание с другими причинами. После этого ее как будто подменили. Стало легко, ушли боли и недомогания, повысилась работоспособность. Отец Николай потом дал понять, что в ней был бес. А в другом случае батюшка рассказал одному прихожанину, что бесы из людей могут выходить через дыхание, зевоту, чихание и понос. Привел пример, как одна монахиня на патриарших дачах кормила людей борщом с молитвой, и люди бегали в туалет, не подозревая, что таким образом избавлялись от бесов. В одном женском монастыре отец Николай однажды делал вычетку, после которой были зафиксированы случаи избавления от одержимости нечистыми духами. И даже после смерти на его могиле люди неоднократно получали избавление от мучившей их нечистой силы. Раба Божия Елена, Слипченко Елена Леонидовна, певчая кафедрального собора Рождества Богородицы. Мне запомнился такой случай, произошедший во время молебна на праздник святителя и чудотворца Николая 22 мая 1995 или 1996 года в Покровском храме.
Водосвятный молебен в честь этого праздника совершал отец Николай. Во время него одной бесноватой женщине стало плохо. Ее неестественно выгнуло спиной назад буквой «Г» под углом 90 градусов. И в таком необычном положении она продолжала стоять, чем немало изумило и даже напугало окружающих. Как люди не пытались вернуть ее в нормальное положение, ничего не получалось. И лишь после того, как отец Николай помолился над ней, женщина приняла вертикальное положение. Раба Божья Дарья, город Кировоград. Я познакомилась с отцом Николаем в кафедральном соборе Рождества Пресвятой Богородицы. Ко мне обратилась ныне покойная раба Божья Наталья Кириллова и сказала, чтобы я подошла к батюшке, который уже тогда по внешнему виду был немощен. Тогда я еще только делала первые шаги к вере, поэтому спросила у Натальи, а зачем мне подходить к нему? Но она сказала, что необходимо подойти и взять благословение. Я послушалась, подошла и взяла благословение, хотя в этом ничего не понимала. Зато батюшка Николай понимал все и видел, что я, как первоклассница, только начинаю познавать истину. Так я начала укрепляться в вере и посещать кировоградские храмы. Частенько я бывала в Покровской церкви, куда, выйдя за штат, приходил помогать в служении отец Николай. К нему, как к магниту, тянулись люди, нуждающиеся в помощи, утешении и наставлении. От прихожан со стажем я узнала, что батюшку Господь наделил даром прозорливости и молитвы. Когда он выходил из алтаря и садился на скамеечку возле иконы святого Николая, его моментально окружали люди, и подступиться к нему порой было не так-то просто. Учитывая усталость и телесную немощь отца Николая, люди старались вкратце задавать свои вопросы и просить благословения на разные дела. Мне с сыном также удалось подойти и взять благословение. Однажды, когда я стояла в храме рядом с батюшкой, подошла какая-то женщина и, как бы угощая, протянула мне пирожок. Я взяла, а батюшка, заметив это, не благословил его есть. Спросила я как-то у батюшки за детей, пожаловалась, что не идут они по жизни так, как мне бы того хотелось. А батюшка подумал и строго спросил, а они хоть раз исповедовались, хоть раз причащались? Затем спросил, венчаны ли мы с мужем. Благословил обвенчаться и освятить квартиру. После этого разговора мы уже вместе с мужем стали посещать Покровский храм. А люди старались встречать батюшку при выходе из храма, чем-то помочь, подержаться за его посох, послушать наставлений и напутствий. Все мы этим очень дорожили. Те, у кого болела голова, просили батюшку постучать кулачком по голове, после чего боль проходила. Батюшка с улыбкой говорил, что сам в ногах слабый, а в руках сила есть. Перед тем, как ему помогали сесть в машину, батюшка любил хотя бы раз обойти вокруг храма. Видя его неимоверные страдания, люди однажды спросили отца Николая, «Почему вам так трудно? Почему не так, как другим священникам?» А он шутливо ответил, «Я ведь не в штате церковном». Незадолго до смерти отца Николая мы пришли в дом на улице Белинского, и матушка Мария разрешила войти к нему в келью. Там находилось еще 2 или 3 прихожан. Батюшка еще был в состоянии дать благословение, и у нас появилась такая радость на душе от того, что увидели его. Но мы понимали, что скоро он покинет этот мир, отчего скорбные чувства накатывали словно волна. Он до конца нес свой подвиг, молился за людей и уповал только на Бога, а не на помощь человеческую. Вскоре после этой встречи мы узнали, что батюшка отошел в вечность. Его перевезли в Покровский храм, где и отпели. В гробу батюшка лежал как живой, ручки были теплые и мягкие. Когда траурная процессия отправилась для погребения на кладбище, одна 90-летняя раба Божия Анастасия, ныне покойная, не попала в автобус и, сидя возле храма, горько плакала. Но батюшка, как и при жизни, не оставлял всех скорбящих и обремененных, так и после смерти никого не забывает. Он позаботился, чтобы нашлись добрые люди, которые взяли Анастасию в машину, и она, по милости Божьей, присутствовала на погребении дорогого ее сердцу священника на Лелековском кладбище. Раба Божия Ольга Засядько, город Кировоград.
Поздней осенью 2011 года я получила в подарок книгу об иерее Николае Трубине, кировоградском подвижнике православной веры, почитаемом старце. Перелистывая страницы книги, всматриваясь в фотографии батюшки, в памяти всплыли события более чем 15-летней давности, когда, по милости Божьей, у меня произошла единственная встреча с этим удивительным человеком. В то время мы жили на Ковалевке, в пятиэтажном доме неподалеку от церкви Покрова Пресвятой Богородицы. Я часто заходила в храм послушать проповеди отца Василия Шпудейка. А вместе со мной периодически ходил и мой муж, а иногда и маленькая внучка. Человеческая жизнь невозможна без скорбей. Вот и меня однажды посетила тяжелая скорбь. Мой любимый сын поступил учиться в военное училище, но когда приехал в отпуск, то его невозможно было узнать. Воспитанный прежде юноша начал дерзить и гулять с утра до вечера. Я пришла в Покровский храм, стала в левом пределе и молилась. Неожиданно в храме появился священник, который шел поддерживаемый женщиной, Марией, как я потом узнала, потому что он сильно хромал. Я о нем не знала ничего, но по людским разговорам поняла, что это необычный человек, побывавший во многих храмах и монастырях. Люди о нем знали и ожидали его прихода в храм. Батюшка присел на лавочку возле иконы святителя Николая, и народ плотным кольцом его обступил, прося молитв и благословения. Я и не поняла, как попала в этот людской поток. Зажав в кулаке 1 гривну, я пробралась к нему и, вложив в его руку скромное пожертвование, попросила: «Батюшка, помолитесь за Дмитрия». Его лицо источало любовь, а глаза светились неземной радостью. Какое-то тепло исходило от этого человека. Он смотрел куда-то в сторону вверх и протяжно дважды повторил: «За Дмитрия! За Дмитрия!» Больше я не успела ничего спросить, так как меня оттеснили в сторону. Но только после этого Дмитрий изменился, остепенился, перестал гулять и обзавелся семьей. Он и сейчас бывает иногда в Покровском храме и помнит, что именно молитвами отца Николая изменилась к лучшему его жизнь. Спустя время после той незабываемой встречи я увидела, как батюшку отпевали в Ковалевской церкви, и как люди стремились попасть на погребение. Но мне, к сожалению, не удалось присутствовать на похоронах отца Николая. И только спустя годы мы с мужем попали на могилку дорогого батюшки. И вновь у меня перед глазами встал образ священника, который даже с посторонней помощью с трудом ходил, преодолевая физическую боль, но весь светился теплом и лаской, источая на окружающих евангельскую любовь. Раба Божия Галина. Панченко Галина Петровна, Кировоград. Шел Великий пост 1994 года. Мы с монахиней Варварой, в миру Евгения, шли на утреннюю службу в Покровскую церковь, шли и молились, читали по очереди на память тропари. В храме после службы к мирянам вышел схимонах Иулиан Бойко в сопровождении какого-то раба Божьего, который выглядел как юродивый, одет бедненько, но в глазах было столько ангельской чистоты. Я смотрела на человека, оказалось, будто сквозь время, и говорил так умно, словно умудренный опытом старец. Юродивый как бы оберегал схимника Иулиана. Он все двигался вокруг него, поддерживал, подпускал к нему мирян под благословение. Лицо его сияло всеобъемлющей любовью и доброжелательностью, радостью к окружающим. И именно тогда я получила благословение схимонаха Иулиана и впервые увидела Николая Трубина, так звали юродивого, поразившего меня своими глазами и ангельской любовью, исходящей от него. Тогда я спросила у монахини Варвары, кто этот юродивый? И она ответила: это Божий угодник, зовут его Николай. А угодник он, потому что жизнь его земная вся по воле Божьей. Его молитва, служение Богу и людям, движение ума и сердца – все происходит по воле Божьей. Это была моя первая встреча с отцом Николаем. Прошло время, мы познакомились, и началось общение с этим необычным батюшкой. Общение, изменившее мое отношение к вере, покаянию, молитве, да и всю мою жизнь.
В Спасо-Преображенский храм в августе 1996 года привозили икону святителя Николая Чудотворца. Я пробыла в церкви до позднего вечера. Перед иконой служились акафисты, священники сменяли друг друга. Молитвы шли по 3-4 часа. А когда священники Спасо-Преображенского храма уставали, службу продолжал отец Николай. На его лице, хотя и была усталость, но служил он до тех пор, пока его не сменял другой священник. Такую веру в Бога, такое горение в молитве я видела впервые. Это был светильник Божий, освещавший для многих жизненный путь и ведший ко спасению. Был такой случай. Однажды на службе в кафедральном соборе я исповедовалась у отца Георгия Оружича. Батюшка не допустил меня к причастию и наложил эпитемью. Я провела в посте, молитве и очищении 3 месяца. Снова пришла на исповедь к отцу Георгию и просила благословения на причастие. Плачу, душа разрывается, а он не допускает. Пошла я тогда к отцу Николаю в Покровский храм. Рассказала ему свою проблему, попросила молитв и заступничества пред Богом. И хотя батюшка был уже в то время физически слаб, но меня выслушал и объяснил, почему так поступил отец Георгий. Положив свою руку мне на голову, он сказал: «Ты овечка Божья, а отец Георгий посредник между тобой и Богом. Это не он к причастию не допускает, а Господь хочет твоего очищения и покаяния, чтобы ты достойно причастилась». Я ему давай пояснять, что пост держала, молитвы и акафисты читала, а отец Николай мне в ответ: «Все сделала правильно, но должного покаяния в душе и сердце еще не имеешь. Ты пересмотри свое отношение к греху. Нет еще должного покаяния. Видишь, как сильно Господь тебя любит, раз Он тебя так очищает. А за причастие не беспокойся, будешь готова принять в чистоте святые дары. Отец Георгий сам тебя найдет, только молись». По совету отца Николая я прочитала скитское покаяние и тогда поняла, о каком покаянии говорил батюшка Николай. Прошла неделя, я пришла на службу в кафедральный собор, стояла в конце храма и молилась. Вдруг ко мне подошел отец Георгий и благословил на причастие. Тогда я в полной мере ощутила на себе силу молитв отца Николая. Те, кто бывал на исповеди или на вычетке отца Николая, знают, как действенны были молитвы этого праведника, как преображалась душа человека и происходило духовное, а зачастую и физическое исцеление. Ведь все болезни человеческие имеют один корень – грех. А отец Николай и был тем самым духовным лекарем, истинным пастырем, заботившимся о спасении душ, веренной ему Богом паствы. После школы моя дочь Людмила решила продолжить обучение, но не могла определиться с выбором профессии. Решила поехать на вечернюю службу в Покровский храм к отцу Николаю за советом и благословением. До этого она с батюшкой никогда не общалась и за помощью не обращалась. Перед входом в Покровский храм отца Николая уже ждали прихожанин Федор Михайлович и другие люди. Стала рядом с ними и моя дочь. Спустя время подъехала машина, в которой сидел батюшка. Он тогда уже с трудом передвигался с помощью трости. Дочь подошла к машине и подала батюшке ручку. Отец Николай взялся за ее руку и сказал: «Знаю, что меня Людмила ждет и Федор». Пока шли до входа в храм, дочь получила батюшкино благословение. «Твое место, Людмила, Господь уготовал в служении людям, там-то и там-то», назвал конкретное место. От удивления и потрясения Людмила ничего даже не успела спросить. Приехав домой, она все мне задавала вопросы. Откуда батюшка узнал мое имя? Как он мог знать, с каким вопросом я к нему приехала? Она тогда еще до конца не осознавала, что этот убогий на вид и немощный священник был прозорливый старец, которому Господь открывал тайны душ человеческих, их прошлое, настоящее и будущее. А то его благословение, каждое его слово, все исполнилось.
С отцом Николаем мы ходили на источник старца Даниила, источник 5 страстей. У Белого камня на Лесопарковой обливались водой, пели молитвы. На Радоницу посещали могилки иеросхимонаха Евфимия, архиепископа Даниила, схимонахини Марфы на Дальневосточном кладбище. Известие о смерти отца Николая пришло как гром среди ясного неба. Утрата духовного отца была сильнее, чем потеря своих родителей. Тело почившего батюшки привезли в Покровскую церковь, и когда занесли в храм, то крик моей души вырвался наружу. Потрясение от его смерти было сокрушающим. Я кричала: «Как я буду жить без тебя, Отче? На кого ты меня оставил?» Один священник вывел меня в притвор церкви и сказал: «Молись, Галина, не кричи». Я начала читать молитвы, а слезы градом лились по щекам. Я вошла в храм и была поражена видением. Воздушный, белый, прозрачный образ отца Николая висел в воздухе. Он подходил к каждому из своих духовных чад, утешал, гладил по голове и что-то говорил, а сам был такой радостный и умиротворенный. Когда подошел ко мне, я ощутила тепло и душевное спокойствие, а помысел говорил: «Я всегда с тобой и никогда не покину. Душа ведь жива, а только тело бренно. Это лишь одежка для души. Молись и знай, что Господь везде с тобой, а я своих чад не бросаю». После этого видение исчезло. Батюшка дал знать, что как помогал при жизни, так и будет помогать и дальше. Но теперь с ним связь будет только молитвенная. Со мной работает один доктор, который страдал от курения. Я рассказала ему о батюшке Николае, о том, что это был непростой человек, о том, что на могилке его многие люди получают помощь и исцеление, и посоветовала ему туда сходить и попросить за себя. Через время доктор подходит ко мне и говорит: «Людмила Петровна, я сходил на могилку отца Николая. Там были люди, которые зачем-то набирали земельку с его могилы. Я подождал, пока все ушли, поговорил с батюшкой, взял с могилки цветочек и пошел. На работе заварил чаек с этим цветочком, попил. Но курить-то хочется. Я пошел в курилку, выкурил сигарету, вроде бы ничего. Спустя время пришел, выкурил еще одну. И как стало мне плохо, затошнило. С того времени, как только хочу курить, меня начинает тошнить. И по сей день мой коллега не курит. Приходя к могилке отца Николая, я прежде всего читаю молитвы, как он учил нас при посещении могилки иеросхимонаха Евфимия, а рассказываю ему свои проблемы, прошу помощи и благословения. Отец Николай советовал: если просишь Господа или святых, то неси покаяние и не мешай им помогать тебе. Молись, будь смиренна и имей терпение, тогда помощь не замедлит ждать и станет реальна. Я благодарна Богу, что Он дал мне возможность общаться с таким батюшкой и быть его духовным чадом.